Кашель и простуда не дают вам спокойствия. Приготовьте этот натуральный антибиотик без вреда для организма. Выньте середину из луковицы, добавьте в нее мелко нарезанный лук, пару зубчиков чеснока и кусочек имбиря. Залейте медом и перемешайте. Воткните 5 бутончиков гвоздики. Оставьте на 12 часов и затем содержимое луковицы процедите. Принимайте по 1 столовой ложке 3 раза в день. Этот сироп не только избавит от кашля, но и укрепит ваш иммунитет. Дорогие мои, вы заметили, как растет наша зависимость от лекарств? Настоящее здоровье от нас ускользает, и медицина порой просто прячет недуги и их симптомы. Заходите в мой телеграм-канал, где настоящий доктор рассказывает о натуральных способах восстановления здоровья. Присоединяйтесь и шагните навстречу здоровой жизни.